Дорогие друзья, представляете, я тут на днях перебирала шкаф и достала вещи, которые лежали долго в шкафу. И они не пахнут шкафом вообще. Я реально удивилась, потому что обычно этот запах никуда не девается. И тут я вспомнила, что стирала их порошком с ароматом японской сакуры. Тогда я выбрала его просто потому, что он концентрированный, и в нем уже есть гранулы кондиционера. Плюс он хорошо справляется даже со сложными загрязнениями, а у меня таких хватает. В итоге белье чистое, мягкое, и этот аромат остается надолго, но не становится навязчивым. Вот такие вещи я люблю, когда эффект заметен даже спустя время. Артикул на свою находку оставила в описании.